холодина, спасу нет. Что там сегодня на обед? Уж времечко, как говорится, чтобы немного подкрепиться. Припасы кончились вчера, а значит, грабить нам пора. Сейчас в лицах заиндевевших не видно что-то потерпевших. Они все по домам сидят, по лесу шляться не хотят. Жизнь, скажем, мягко, нелегка. Сыграем, что ли, в дурака? А это что за паренек забрел сюда на огонек? Давай, иди сюда, дружок. Наш, скажем, тесный так кружок. Постой, пока мы обсудим, как мы счастье грабить будем. Грабить будем, как положено, как в книжках много раз изложено. Вопрос классический для нас. Не знаешь ты, который час? Я то ли где часы забыл, то ли кому-то подарил, но я могу в момент узнать и прибежать сюда опять. Ну, чтобы нам воды не лить, вопрос второй. Есть закурить? Как есть, всю правду говорю. Я третий день как не курю. А дальше действуем по схеме. Нет папирос, не помнишь время. Кто пред тобой, то не знаешь. Да ты же нас не уважаешь. Давай, оглобли разворачивай, да все карманы выворачивай. Да, и пока еще ты тут, как паренек тебя зовут? Сам Дед Мороз меня послал, чтобы я все организовал и предоставил для народа прибытие следующего года. Да, Дед Мороз прям старый стал. Какого хлюпика прислал? Давай проверим твою дицу. Нам изложи свою позицию. Как преступление твое, все в этот Новый год войдем. Я елки запретил, подарки тоже отменил. Снегурочка не разобьется, сама спокойно доберется. А звери, тут сомнений нет, устроят праздничный банкет. Свинья с бараном и козлом заняты праздничным столом. А дело-то не такое скверное. А то у них все, наверное. Как говорят, коль долго мучиться, то классный Новый год получится. Баран – шашлык, свинья – рагу. Да я поверить не могу, какое будет интересное у нас меню деликатесное. Снегурочку и тоже встретим, и обогреем, и приветим. Разбойникам и то не сказки, так в жизни не хватает ласки. Вы двое быстро руки в ноги, все бежать окрест дороги. Этой барышне, замечу, устройте радостную встречу. Ну а ты, дружок, прямо сейчас проводишь до банкета нас.